Так представитель многолетний представитель команды Водоканал Гри, Григорий э, Михайлович Переленко. Да, Григорий Михайлович Переленко. Ну прежде всего разрешите поздравить вас с днем рождения. Спасибо. Вот э, пожелать всего и вам лично, конечно, вы столько болеете за команду, вашу команду. А вот ну и пару слов перекинуться о прошедшей игре. Да. Ну, Водоканал э, прыгнул на ножку уходящего поезда, выиграл в стыковке Украины Рачемета. То Никто, не ожидал, э, что можно дальше прилично играть и кого-то обыгрывать. Но оказалось все так, что скажете по сегодняшней игре? Прежде... Ребята вам хотели сделать? Да, прежде всего, спасибо всем. Команда собралась и поздравили меня с днем рождения. И я не Слава Богу, не да. Галстук, да. И видно было по игре, команда настроена по боевому. То есть молодцы все отдавались игре. Спасибо им большое за это. А, получается, что если водоканал пройдет, ПК ВЧД, которая, в общем-то, входит в стройку команды этой лиги, то можно замахнуться и на медали самого высокого достоинства. Ну давайте не будем забирать вперед. У нас еще впереди ответ на игра с ПКВЧД. А, как вы знаете, в мини-футболе три мяча, это еще очень-очень мало. Кориси команды Уцулы и Серко сегодня тоже внесли свою в эту победу в первой игре. А, как считаете, насколько они готовы к таким боям? Дело ну, в том, что они уже... Опытные бойцы уже не первый год, а даже десяток лет. И не только в мини-футболе, и в большом футболе сзади это прежде всего цементируют оборону. Очень грамотно сзади все делаем. Так что спасибо им, им и, за это. И Большое, еще... что они еще в этом возрасте. Могут. Очень короткий вопрос. У вас в команде работники по на 80% да у нас все работники эквивалент. Практически Да. Ну, да. можно сказать, что почти все. Практически Но все. это да. очень приятно. Все. Спасибо. Давайте удачи вам. Спасибо.